Добро пожаловать в мастерскую. Здесь можно покупать новые спид-карты и менять жетоны на детали, которые дадут тебе шанс на крутое улучшение. Летишь по шоссе под сотню миль в час. Каждое решение — выбор между жизнью и смертью. Я Ла Катрина, а это — ночная смена. Ты тот самый Гринго, что хочет с нами погонять? Погонять, победить, считай одно и то же. Я Тайлер Морган. Морган, значит? Ха, впервые слышу. А ты попробуй нас догнать. Догоню и перегоню. Хочешь, мы чуть подзаработаем на стороне? У меня есть одна пари на примете, и если ты захочешь, я его заключу. Победишь, и я даже поделюсь с тобой выигрышем. Погнали! Пора танцевать со смертью. Дорогу! Вы гляньте, первое место! Заезд скоро кончится. Неплохо, Гуэро.
Стой, Морган, я слышала о тебе. Тебя несколько месяцев назад вроде убрали. Это было тогда. А сейчас что, амиго? Сперва твоих людей обгоню, потом тебя. Ну, прости, приятель. Против меня у тебя шансов нет. Это мы посмотрим. Думаешь, снова обгонишь мою банду, амиго? В прошлый раз легко получилось. Орале! Пора побеждать! На шаг ближе к победе! Медленно едете, ребята. Thank you.
Теперь удержаться за первое место. Я снова победил, Ла Катрина! А мне говорили, что ты сдал, Морган. Такой кураж — это приятный сюрприз. Сможешь дальше так же гнать? Спроси у Лины Наварро. Вообще, мало кому удавалось так ее достать, как тебе. Что ты сделал-то? Лина решила, что может устраивать Фортуна Велли подставные гонки. Я ее обломал. Морган думает, он типа снова в деле. Давайте зароем его самоуверенность поглубже. Ну давай, попробуй. Как тебе это нравится? Есть! Я первый! Ого, как сильно! Ой-ой! Я почти уже на финише! Есть! Я на высоте!
Ну что, снова ты победил. А с тобой когда гоняемся? Одолей моих людей на следующей гонке, потом поговорим. Далеко за городом, куда ни глянь, всюду небо. Лига 73. Свобода начинается со 100 миль в час и 3 метров над землей. Так и что у нас тут? Свежее мясо. Это ты, Удород? Меня Мак зовут. А я знаю, кто ты. Ты дрифтер, дружок хэштегера. Приехал делать селфи, Мак? Нифига. Я гонщик по бездорожью, как и ты. Нет, лучше. Докажи.
Обгони моих ребят, потом поговорим. У нас в меню свежее мясо, мальчики и девочки. Осторожней, мальчики и девочки, я тоже кусаюсь. Вперед, вперед! Все нормально. Черт возьми, Мак! Я и так замучился этих ребят на аэродром не пускать. Не раззадоривай их! Я должен это сделать, Раф, мне жаль. Да ни черта тебе не жаль! Знаешь, ты прав. Мне жаль. Ладно, короче, надери им там задницу за меня, ладно? Скоро финишная черта, быстрее! Все нормально, это я. Ха, не на двоечку. Нормально откатал свежее мясо. Глядишь, мы еще сделаем из тебя гонщика по бездорожью. Вот это, братан, лишнее. У меня прирожденный талант. Слушай, я тебя знаю. Ты из команды Безумного Рама. Он безумен только в плане работы с моторами. Это он тебе так сказал? Подъезжай как-нибудь к гелиостанции. Докажи мне, что это не просто везение.